Добрый день. Меня зовут Сергей, фамилия Лисовой. Живу я в Харькове. Являюсь автором такой несколько необычной игры, которая придумана специально для того, чтобы незрячие люди могли на равных играть со зрячими. Сначала это имело совсем другой вид, но в процессе трехлетней работы в этой гимназии для одаренных слепых детей нам удалось прийти вот к такому уже более оптимизированному виду, который мы хотим теперь распространять по всем городам и весям, а может даже по всему миру. Особенностями является то, что такая игра позволяет, во-первых, социализировать ребенка в мир зрячих на равных, причем, как показал опыт, незрячие дети играют лучше зрячих. Это раз. И два, это своеобразное пособие для тех людей, которые внезапно ослепли, выучить азбуку Брайля и опять же социализироваться, то есть снять стресс то ли постфронтовой, то ли посттравматический. Во всяком случае, эта игра достаточно сложная. По своей сложности она превосходит, наверное, шахматы, или может равняться шахматам, у которых два короля, можете себе представить, и вместо поля 8 на 8 поле 12 на 15, и вместо 32 фигур 90. Ну а так дети осваивают за 2-3 занятия. Удалось сделать конструкцию, которая является овеществленной или материализованной частью правил. Вот данная касса, в которой находятся в исходном состоянии игровые фишки одного и второго игрока, играют двое игроков, представляет собой полный набор каждого человека. Они отличаются. У каждого есть своя отличная отметинка. Зрячий увидит ее глазами, а незрячий ощупает руками. Главная фигура является X. X-фигура или форт. Она является неподвижной. Все остальные фигуры, кроме этих двух иксов, подвижные и могут совершать ходы в любую сторону. Главная задача – взять фигуры X противника. При этом он будет своими подвижными фигурами осуществлять максимальное сопротивление моему нападению моих подвижных фигур. Для лучшей ориентации по длинной стороне ячейки поля, в которой устанавливаются фигуры, плотно обозначены буквами, которые отдублированы по Брайлю, по короткой стороне латинскими цифрами, тоже отдублированы по Брайлю. Из касс фигуры оказались на поле. Из этой кассы вот моя расстановка, видно, как расставлены разные значения фигурок подвижных. Две неподвижные фигуры стоят в углах. Руслан расставил как-то по-своему, я не вижу как. Все фигурки для меня одинаковые. Ход осуществляется по очереди. Руслан, ходи. Любой передний, который стоит, допустим, на 8-й, на 7-й линии. И чтобы спросить, это мои. Какая фигурка? И сразу задавай вопрос, что это такое? Вот впереди это что? Это 3 эсминца. У тебя что? У меня бой. Отдаю. Так, убитую фигурку я ставлю в соответствующую ячейку своей кассы. Мой ход, поскольку я выиграл. А что у тебя стоит на Е8? Это моя фигурка, твоя ближе. Да. На Е8 стоит 3 крейсера. Забирай моего эсминца. Ты победил. То есть можно играть не одной фигурой, а одинаково стоящие фигуры образуют эскадры до 3. Твой ход. Я хожу вперед и спрашиваю, что здесь. 3 эсминца, ты же знаешь. А у тебя что? Ах, ты негодяй. Тральщик. Выиграл тральщиком. Хорошо. Ладно, мой ход. Хожу с А7 на А8. Спрашиваю, что она стоит на А9. Крейсер. Меняемся. Забираем моего. Я забираю твоего. Так, вот это вот мой, забирай. Поскольку я ходил, нет, у тебя не крейсер, у тебя Д. Это. Да, ты жулик, я забрал. Значит, я хожу. У него эскадра из Д. А, тогда все честно. Эскадра, ты что говоришь, что эскадра? Ну, твоего Д тогда. Тогда ты ходишь. 3D одного C берут. Так, я хожу. Ты ходишь. Вперед. Ах, так. А я говорю, что это такое? Ты походил на Е8. То, что выдвинул. И
Так, То, что ты выдвинул на Е8, да, да, да. это у нас крейсер. А давай его сюда, это мы обменялись, у меня там более серьезная контора стоит. Мой ход. Так, это хорошо. А что у тебя стоит на L9? Патрульный катер. Давай его сюда. Иду влево на К9. Что стоит на К9? На К10 у тебя. Взрыв, мина. Все, погиб мой крейсерок. Держи. Твой ход. Я хожу вперед. А я спрашиваю, что это такое? Чем ты походил? На J8. Это взрыв торпеда. А забирай моего топольчика, держи. Торпеда, это хорошо. Взрыв, значит, ходишь ты. По результатам этой игры у людей очень развивается мелкая моторика пальцев. То есть, играя некоторое время в эту игру, человек просто развивает чувствительность своих пальцев. И также развивается стратегическое мышление. То есть, каждый свой шаг нужно продумывать, как действовать в тех или иных ситуациях. Скажи, пожалуйста, а тебе сложно было научиться с нуля? Ну, обучение игре достаточно простое, и за пару-тройку занятий можно спокойно освоить на уровне среднестатистического пользователя эту игру. Если первое занятие это чисто ознакомительное по фигурам, второе занятие это пробная игра, то на третье занятие человек уже становится, в принципе, полноценным игроком. Скажи, пожалуйста, а вот на твой взгляд, для ребят, которые одновременно учатся в школе, и зрячие, и незрячие, это было бы интересно такой игрой пользоваться? Думаю, что да, поскольку есть такие своеродные прототипы этой игры, это как шахматы, шашки. В них очень многие играют как зрячие, так и незрячие. Эта же игра в силу своей усложненности и увеличенного масштаба действий тоже, я считаю, займет достаточно высокую планку и будет популярна среди как и одного, так и второго контингента. Это был Руслан Хаданович, выпускник гимназии имени Короленко 2017 года.